Так, нашла я себе здесь яхту и нашла себе я здесь дом. Все. Дом есть. Печка уличная тоже есть. Здесь даже есть лавки. Обалдеть. Обалдеть. Вот скамеечки. Так, смотрите, даже есть небольшой пруд. Это ванна. Это уже не пруд, это лужа. Пруд, если я буду здесь жить, чтобы я могла купаться. Обалдеть. А вот тебе и на. Самострой. Двухэтажный у тебя, видишь? Да, смотри. Офигеть. Лавочка внутри. Терраса. И тут вон она просто завалилась. Смотрите, смотрите. Обалдеть, там какие-то постройки.